Ну и какой же э, какой же отдых без хорошего детектива. Но дело в том, что я не склонен э, читать те детективы, где просто, как бы речь идет о убийстве, о нахождении преступника и так далее. Для меня это не сильно интересно, а для меня интереснее, когда все-таки детективная ситуация она полетается в какой-то интересный для меня. Э, сюжет, подтекст, фон обязательно. Вот в данном случае, что касается именно этой книги, этот фон ⁇ это Шотландия 13 века. К своему стыду должен признаться, что это тот период, который я знаю очень плохо, потому что ну, так сложилось, что шотландскую историю до Стюартов для меня это сплошные белые пятна. Поэтому я еще собираюсь, кроме того, что получить удовольствие от детективного сюжета, но еще восполнить пробелы в своих знаниях. Вот э, знакомство с этой книгой я жду с нетерпением и удовольствием. Это Рёта Росиба. Последний Сёгун. Опять-таки, дело в том, что, к сожалению, вот последние годы перед эпохой Мэйдзи в Японии я знаю очень плохо, хотя японская культура – это, наверное, та область знания, где находятся основные мои интересы. Я когда-то изучал достаточно глубоко эту тему в Академии художеств, но, тем не менее, вот последние, последние годы периода Эдо мне знакомы мало, поэтому… Это просто исторический роман, причем исторический роман построенный скорее как хроника, а я очень люблю такие вещи, потому что меня всегда, если честно, удивляло, зачем украшать то, что и так прекрасно. Я не люблю исторические романы, в которых писатель выносит слишком много своего собственного вымысла и домысла. А это скорее все-таки хроника. И именно как хроника мне это интересно, я надеюсь, что в ближайшее время я до нее доберусь. Ну и, наконец, как бы венец этого лета, то, что я люблю больше всего, потому что ну, Умберта Эко вообще один из моих самых любимых писателей. И когда я натолкнулся на его же собственные комментарии и пояснения к его же знаменитому историческому детективу имя Роза, я понял, что это просто подарок судьбы. Вы знаете, что это потрясающий писатель, это культуролог, это семантик, это человек энциклопедических знаний. Опять-таки, прочитав одну единственную книгу Умберта Эко, после этого можно себя чувствовать интеллектуалом, как и прочитав Борхеса. Они в этом с ним очень близки. И мне бесконечно интересны его комментарии к тому, как он писал, как он создавал имя Розы, потому что, на мой взгляд, это одно из важнейших вообще произведений. Дієї літератури двадцятого віка, в якій уложено все від космогонії і вічної теми до борьби добра і зла, і заканчиває з потрясаючим детективним сюжетом. От, собственно, говоря, то що я збираюся сілити тім літа. Нато ну, ви характеризуючи ці книги, говорили нам про ідеї, говорили про тему цих книг, які вам цікаві. А мені цікаво запитати, чи звертаєте ви увагу на зовнішність героїв, які згадуються в цій книзі, на описи їхніх костюмів там, на зовнішній вигляд. Вы знаете, у меня очень интересное такое сознание, оно достаточно кинематографично. И э, когда я читаю, то фантазия работает на всю катушку. То есть в своем сознании я реально вижу как бы, эти картинки, я понимаю, как это происходит. Кстати, э, говоря об Умберто Эко, один из э, итальянских режиссеров, я точно вам не скажу сейчас кто, он сказал, что его имя Роза, оно очень кинематографично именно. Потому что э, количество... Вот идет диалог во время... Э, время вернее как два героя переходят предположим от кели где они живут до библиотеки вот именно он идет столько этот диалог времени сколько нужно для того, чтобы пройти от одного места к другому. И вот этот вот хронометраж, он, он присутствует полностью во всей книге. Вот для меня это очень важно и интересно, потому что я действительно как бы тут же одеваю мысли на этих людей, я тут же как бы наношу им грим, я тут же себе четко представляю их прически, причем это происходит без моего вмешательства, я в этом как бы и присутствую, и не присутствую, это просто есть, и мне это нравится. Да, конечно. В результате цели отображаются якость на ваших коллекциях, что являются коллекции, просвященные отдельным героям, отдельным книгам? Вы знаете, нет, не обязательно. Дело в том, что как бы, это вещи, наверное, и связаны, и не связаны. Мне кажется, что человек, который занимается каким-либо творчеством, он все-таки должен быть творцом во всем. Поэтому здесь, наверное, знаете, как в красивом кельтском орнаменте. Здесь все переплетается. Здесь очень сложно отделить одно от другого. Когда кажется, что вроде как эта тропинка ни к чему не ведет, а выясняется, что где-то как-то на подсознании, да, это сыграло свою решающую роль в создании идеи или концепции, либо коллекции, либо какой-то конкретной вещи. Все-таки, как бы было какое-то задание створить коллекцию, присвященную певному письменнику или литературному герою, кто бы это мог быть для Костянтина Пономарева? Ви знаєте, для Константина Паномаріова, скоріше всього, це будуть японці. Це, навірно, буде Мацуо басю. Наскільки скоро ми це зможемо побачити? Не Серед тих книг, які ви сьогодні рекомендували нашим глядачам, які ви мрієте прочитати влітку, не було альбомів взагалі книг, присвячених моді. Чи є от у вашій бібліотеці домашні такі книги? Наскільки вони цінні для модельєра? Да, конечно, они есть, огромное количество альбомов с огромным количеством картинок, это очень важно, это как бы постоянное изучение, да, это христоматия того, чем, чем я занимаюсь. Но мы же с вами говорим об отдыхе, поэтому ни слова о шмотках. А есть там какие-то ценные экспонаты, привезенные из-за кордона, где-то из за кордон, где то из каких то уникальных книжковых магазинов света? Дело в том, что там есть несколько книг, которые мне подарил лично Саша Васильев, известный историк моды, с которым мы очень дружим и поддерживаем постоянный контакт. То есть есть несколько его подарков. А вообще это книги, которые я, как правило, отсматриваю, выбираю сам, собираю. Да, там есть книги из Франции, из Италии, из России. Костю, ви багато часу проводите у поїздках у різних мандрівках, і в той же час ви от принесли сьогодні такі зручні маленькі, але паперові книги. Чи не віддаєте ви ще сьогодні перевагу книгам інших форматів електронного формату, аудіо формату? Чи все таки паперова книга для вас житиме вічно? Вы знаете, возможно, что это просто нужно попробовать, я еще не попробовал. Вот, кстати, мы с Портниковым Виталием говорили на эту тему буквально неделю назад, но он считает, что за этим будущее возможно. Но дело в том, что я вам скажу честно, я э, даже с монитора компьютера, вот, сидя дома, отдыхая, я считаю, читаю с большим трудом. Э, все-таки, наверное, я достаточно традиционен пока в своем выборе, и вот такая книга для меня как бы естественнее и понятнее. Я должен все-таки ее держать, я должен иметь возможность листать страницы. Поэтому, наверное, я сегодня просто не готов к электронному виду. Но если он будет, если появится какой-то другой формат, то думаю, что, как любой нормальный человек, я попробую, и там будет видно. Аудиокниги я могу читать только в машине, но я вам скажу честно, я искренне стараюсь быть внимательным за рулем. Поэтому все, что я слушаю, это лаунж, который мне не мешает и не отвлекает мое внимание. Звісно, відпочинок потрібен кожному, не лише влітку і не лише під час відпусток і канікул. Відпочивати можна щодня і у будь-який момент, якщо поруч є хороша книга. Тож відпочивайте, засмагайте, набирайтеся сил та світлих емоцій. І не забувайте про книги, які можуть замінити вам не одну захопливу мандрівку. Гарного вам книжкового тижня! Книжковий кошик це не кошикова книжка. Вчера книжка про кошик, книжковий кошик. Це коли я лішком поринаю в теле ефір, знаходжу люблену книжку.